хоть однажды видел это, тот не забудет никогда. Он не забудет, не забудет атаки яростные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Которую для нас вы отвоевали своими руками у врага. Живите еще долго и долго. Делитесь своей мудростью. Учите молодых быть честными, патриотичными, смелыми, справедливыми. Здоровья вам и добрых, светлых дней. Спасибо вам за смелость и отвагу, за небо мирное над головой. Без вас бы мы не сделали ни шагу сегодня. Каждый ветеран – герой. Вы так самоотверженно сражались, совсем забыли про покой и сон. Таких героев мы всегда нуждались. Благодарим и низкий вам поклон. Днем победы поздравляю, небо мирного желаю, чтобы люди не стреляли, никогда не воевали. Ведь важнее всего на свете, это знают даже дети, чтоб в согласии жили люди, и войны тогда не будет. Мир в каждом доме, в каждой стране. Мир – это жизнь на планете. Мир – это солнце на нашей земле. Мир нужен взрослым и детям.